Всіх вітаю, Ксюша робить поробку, і вона хоче потім показати вам Для вас сюрприз. Да, такий сюрприз. Ксюшенька вже поснідала. Вона їла макарончики із сортельками, а я ще не снідала. Я зараз моя мене картопля. І салатики я вам теж покажу, там були синенькі. Але вони такі були чудою, там один ще остався, Я всі вибрала і всі з'їла. І ще я туди додавала соєвий соус і ще трішки. Мало, коли там пару капілек мало, треба хоча б чайну ложечку соуса соїв. Дуже чудовий салат. Я обжарювала синенькі на маслі. Там треба масло так побільше, не так чуть-чуть, А масло десь на половину сковорідочки, щоб вони хрустіли. Але потім треба. Салфеточками все добре обмакнути, щоб не було жир, не оставався. Ще рекомендують, я дивилася там в гуглі можна в яйці обжарювати в муці. Тоді воно не так буде вбирати на себе масло. Чудово! Такий рецепт, салат класний. І ще туди рекомендують. в мене не було фета, сир, чи бринза, чи якась там моцарела, Туди ще кладуть. Ну, це супер і кінза це такий обов'язковий зелень. У мене росте, я посадила. Я правду кажу, який чудовий салат. І ще там дивилася, на заході, туди додають орішки, якісь, і хтось перчик додає, хтось таке ще якісь там може подобання у кожного. Але дійсно цей салат, він новенький, він коронний і синенький, це дуже смачно. Буду купляти синенькі, бо я знаю, що вони настільки корисні. Вони там дуже багато корисних елементів. Почитайте в гуглі. Дуже такий овоч, класний. Всім хорошого, всім хорошого дня. У нас все було тихо. Майка, я, дня. Да? Ах ти моя курочка! Мені тяжко говорити вранці українською, я пробачаюсь, але я говорю, я говорю з вами. Я намагаюся кожен день тепер балакати. І буде все легше і легше. Вам бажаю чудового. Хай день принесе спокій. Доброе, доброе, сердечное тепло. Хай буде все у нас гораздо. До побачення. А вот и подделка, которую сделала Ксюшка. Что это за девочка такая? Ну, mm? девочка, украинка, украинка, даже украинка. Огромная. Ничего себе. Где ее хранить, такую большую украинку, Ксюга? Mm -hmm. <laughs> Подумай, да? Когда-нибудь повесим на стену, наверное, с тобой. Давай? Классивая. А, да. Молодец. Все уже хотела сделать большую поделку. Получилось, дочь. Такая интересная поделочка. Я другой раз сделаю еще больше. Ого! Вот это да! Большая, большая, интересная девочка. Я эту куколку подарю и Круто! Это она сама сделала вот такую куколку. Она больше другой. Вторую куклу очень красиво, мне нравится. Такая классная. В воскресенье. Мы с Ксюшенькой пришли опять возле Днепра. Посидим, покушаем возле водички, посмотрим. Я буду купаться. Зеленое мороженое Ну, Сейчас будем пробовать уже хочет ножки намочить но что там с водой нормально я тоже сейчас о теплая водичка будем купаться водичка хорошая ну, людей вообще нету практически бабочка. Я, у нас дома была побольше бабочка. Все. полетела ну, сейчас на тебя. Эх. Сейчас на... О, все. Полетела. Вода теплая. Замечательно. Мы покупались с Ксюшкой. Рада я, что пришли Мама, сюда. А может, убежище. На самом деле это скульптура. Вот это чудо! ходу даже классный! Супер! Скільки загинуло людей, оце пишеться. Це війна була. Ось. Оце така скульптура велика. Бачиш, гарна. Така висока, велика, велика, гарна. Таке скульптура дуже гарна. Бачиш, ти навіть в кадр не влазиш. Прийшли ми з Ксюшою з прогулянки. Дуже добре пройшлися пішком, аж були біля платини. Але воно цього стоїть, як на українській мові, да? дуже гарна у нас прогуляночка. Дощика не було вранці, вітер був такий сильний. Думали, ну. Три дні теж дали, того дощика, не було, думали, ну сьогодні точно. Ні, а дощика й не було. Щось таке у нас погода. Але поливаю. Рослинки поливаю, бо без водички не буде нічого рости, засуха, спека. І через пару днів знову 40 градусів нам обіцяють, Тому треба все поливати. Вон дівчульки, дивіться, грушки у нас попадали. Дівчульки їдять грушки. До речі, багато, трішки хай би ще вони повисіли. Ну, щось падають. Щось падають, мабуть, з-за жари Треба робити, мабуть, завтра якісь варені чи щось таке закривати. Чи компоти. У мене немає банок великих для компотів. Мабуть, варення. Для вареничка там ще буде. Цукор теж є. Дівчата тут мені каку роблять. Зараз буду водичкою зливати. Ай-яй-яй. Оце одна, потім друга і всі одне місце починають піпіти робити. Ось, отут дощик пішов. Ви знаєте? Невже малесеньке, щось накрапає, якісь малесенькі, такі дуже. Да, дощик. Ходи ще дощик, Зараз я буду повісила. Те, що ми купалися, Нам не треба це буде познімати. Але це таке він може щось, як, знаєте... Чуть-чуть накрапає, може, зараз вже і зупиниться, може і не буде нічого. Оце наша дівчинка вдома сиділа, три-чотири часи вдома сиділа, випустила. Всі ще побіжала, побігла. <смірка> і собаки за нею, команда. Такі смачні грушки у У сініч. Сінічка є грушку, Два. Це по всьому, бачите. по всему садочку, они валяются. Понадкусюют и, а и оставляют. Мамы сбираты. Смачненькие, да? Смачнючие. Да вот мои помидорчики. Вот они. Те поливала. Видно. Земля такая влажненькая. А вот здесь сухая возле сапора. Вот. Мгновенно высыхает. Рубика. Ты что сюда зашла? А, такое. Ты что сюда приперлась? А ну давай. Ну давай обратно идем. пошли. Чудо, идем. Там мышка живет. Она учуяла. Вот там, видите, там действительно мышка живет. Норки, вчера я видела этого Люсика. Пробегал. Вот так, они умные эти крыски. Живет, не уходит. Отравить как-то жалко. Очень жалко собаки, тем более у нас коты. Руби, домой. Пошли, котик. Кися, пошли. Рубишечка. Ох, она слышит. Там нозиком чуешь, да? Мышка там. Мышка моя девочка. Умничка моя хорошая. Мама, я все слышу. Я все слышу. Вот его следы этой мышки. Да, вот такая лопатуся. Все слышь. Ай, мои хорошие. Ай, мои девчулики. Нравится. Вечерняя возня. Девчонок, да? Сейчас будем кушать при девочке. Ксюшка кушать не просит. Ходок купила. Подъела Ксюша. Пепси, шоколадка. Закушала. Потому не голодная. Домой пришли. Опять смотрят мультики. Ну пускай. Хочу немножко смонтировать вам видео вчера интернет был просто ужасный. В 5 часов грузился, наверное, в 10 часов вышло видео, или 9.30, или 10. А в 5.30 в YouTube загружала, а вышло в 10 вечера. Если не позже, где-то так. И я вчера его просто не могла нормально, все функции плохо грузились. Я его очень плохо монтировала, уже не проверяла, потому что невозможно. Ну вот выпустила вчера там некоторые кусочки, которые я бы удалила. А вчера уже не было такой возможности. Даже вот какие-то там интересные картинки не грузились. Просто музыка не грузилась. И все на быструю руку сделала. А загружалась очень долго. В общем, еще и 30 сколько там, 34 минуты длинная получилась, потому что функции не работали. Быстро-быстро, как могла, загрузила. Там вижу много чего такого, чтобы я... Я бы обязательно вырезала эти куски, но уже там есть такое видео, где вообще все шатается из-за того, что функции были все так плохо загружалось, это было, это мучение было вчера с этим видео. Я уже не стала переделывать хоть что-то. Загрузила Хорошего всем вечерочка Хорошего настроения Смотрите какой ветерок опять поднялся Неужели еще дождик будет Было бы неплохо Такой хороший ветерочек прям Дует Ого Класс Видите там горшок с землей Но я уже ничего их не прогоняю Там земля они ее едят Главное, чтобы гортензии не лезли. Вот такие девчонки. Сегодня будем жарить с вами баклажанчики. И потом сделаем очень вкусный салатик. Баклажанчики я предварительно замочила в воде. Для того, чтобы они после жарки были хрустящие. Сейчас будем их жарить. Обжарили наши баклажанчики. Баклажаны надо промокнуть салфеткой. Излишки жира нам не нужны. Порезали 2 или 3 крупных помидорчика. Огурец один посолили. И я нарвала кинзу немножко, можно больше. Порезать надо кинзу, добавить, все перемешать и не забудем посолить. Очень вкусно. Если у вас есть какой-то фета-сыр или моцарелла, или брынза, тоже можно нарезать кусочками, добавить будет еще вкуснее. Тоже для любителей оливков или маслин тоже можно добавить. Это все будет очень и очень вкусно. И не забудьте добавить соус. Можно немножко добавить чили для любителей острого. Я добавляю чуть-чуть соус, соус соевый. Мне он очень нравится. Всем приятного аппетита! Пускай вам будет очень вкусно! Для любителей соуса Унаги он сладковатый можно тоже добавить, будет очень вкусно. Приятного аппетита, ребята. И... Угу. Фу... А вот Не, и подякував его, батькам... его батькам. Те, що вони вирости. Тили. І та. Такого доброго та но хробро. Сина амишеня вирішила. Рі. Только его? Я? Я.